Итак, друзья, ужасно пищал котел. Писк был невыносимый, как будто бы ультразвук. Что я сделал? Вот они, форсуночки. Прикручены они вот здесь, с нижней части. Выкручивал я ключиками их. Вот, и поменял. Как заявлено, токаря что-то там где-то криво насверлили, из-за этого происходил писк. Поставил латунные форсуночки, на заводе выдали. Вот, сейчас все работает на ура. Больше газа, меньше газа. Никакого писка больше не наблюдается. Все просто. Дело в форсунках. А то многие мастера по форумам пишут, да как форсунки могут пищать. Форсунки, ребята, форсунки. Тут мы настраиваем вот этими вертлюжками, чтобы пламя не было желтым. Ну и как бы все. Просто форсунки.